барашки породы Кайла. Вот у нас это Джамал, производитель. Вот это вот девушка ушастая, горбоносенькая, Лейла, Фатима. Вот это вот у нас Зухра. И ребятишки. Вивеечка и Вета. Вот такие ребятешечки. Вот такие барашечки. Вот очень-очень мягкая. Прям очень такая пушистая, воздушная. Наверное, сантиметров 10. Ну вот так. Где моя красавица? Вот такой у нее носик. Вот такой у нее носик. Вот такой у нее носик. Вот такие. Так, вот она у нас, кстати, беременная. Сейчас я потрогаю. Вымечка у нее наливается. Скоро у нас будут ребятишки. Веечка, Вивея. Джамал. Джамалик. Ну, ты где, мой мальчик? Иди сюда. Иди, мой сладкий. Вот он, наш мальчишечка. Вот он, наш мальчишечка. Ушастик. Вот такой.